Всем привет! Шумбрат, Джеч Буреш Гажаной Шьос. Миношек Эфирин, ну наже подкаст рубрика. Но сегодня, дорогие друзья, мы будем говорить на русском языке, потому что прямо сейчас в нашем Ижевске проводится Всероссийский форум финно-угорских народов. И меня зовут Богдан Анфиногенов, я автор проекта Даур ТВ, как вы все знаете, и я тоже буду сегодня читать доклад на молодежной секции. А сегодня у нас в гостях очень круто. Привет, друг. Да. Очень круто, это мой давний знакомый. 10 лет назад он также приезжал сюда в Ижевск. Это Александр Учи-Ваткин из Республики Мордовия. Эрзя, правильно? Да. Все, Шумбрат. В нашей студии финно-угры, друзья. То есть мы все время позиционируем себя как удмуртский канал с удмуртским контентом, но сегодня у нас такая финно-угорская тематика, и еще будут новые гости. Вот. Ну, наже подкаст, я тебе сразу объясню, это такая у нас неформальная рубрика, переводится как дневной подкаст. Вот. Ну, я хочу сказать, что я за вами слежу, и я знаю, что у вас круто. есть ТВ. И я даже скажу, есть определенная белая зависть. Хочется тоже запустить подобное на эрзянском языке. Дорогие зрители, мы выложили пост в группе, надеюсь, кто-то даже напишет коммент или вопрос, потому что мне самому на самом деле интересно, вот ты приезжал 10 лет назад уже, и наверняка много что изменилось в вашей культуре, в родственной нам мордовской культуре. Что в целом, ну такой общий вопрос, наверное, самый первый. Что изменилось за 10 лет? То есть какие у вас есть победы, может, какие-то разочарования, то есть именно в национальной культуре? Я хотел бы рассказать в большей степени о тех проектах, которые удалось создать, реализовать за эти 10 лет. И вот я считаю, что такие форумы, они дают определенный толчок к развитию, потому что когда я приехал в 2011 году в Ижевск, познакомился с вами, с удмуртскими ребятами, активистами, с другими. Это дает тебе понятие, что ты не один, что есть тоже такие люди увлеченные, которые хотят развивать. И с тех пор мы перевели. Вот когда я был в Ижевске, я вспоминаю, я был на дискотеке потом, на дискотеке удмуртской, и там проходила презентация контакта на удмуртском языке. Кстати, да, я помню. Тоже 10 лет назад, да, 10 лет назад. Был переведен. А я занимался тоже переводом контакта, ну, поскольку времени не было, занимался диссертацией. И я, когда вот посетил вот эту презентацию, думаю, а чем мы хуже? И я тогда полгода ночами, днем писал диссертацию, а до 6 утра ночами сидел и переводил контакт. То есть ВКонтакте переведен также на эрзянский язык. Я стал основным переводчиком с тех времен. У меня получился словарь где-то и неологизмов, и слов, которые используются в другом значении уже именно. То есть контакт мы перевели тогда. Ну, я хочу сказать, что я сам тоже перевожу на удмуртский до сих пор. То есть вот сейчас перевожу с 2018 года. Вот. Макшанский язык тоже? Макшанский нет. Нет? Нет вот, контакта. Понятно. Они начинали, но мне кажется... Это, кстати, вот интересная информация, потому что, может, кто-то сейчас увидит, да, кто-то может, из активистов задумается. Это очень мотивирует, кстати. Вот, что еще? Кроме того, я являюсь артистом ансамбля, ну, артистом или участником фольклорного ансамбля Торома имени Владимира Ивановича Ромашкина. И мы в рамках ансамбля сейчас вот записываем диск, это понятно. В прошлом году мы отмечали 30-летие коллектива, мы записали альбом, мы сделали презентацию в таком же формате с ведущим, презентацию альбома, онлайн-презентацию. Мы делали видеоразбор песен, у нас получился видеоальбом, приглашали знаменитых людей в нашей республике. Это и хореографы, как Наталья Титанова, преподаватель университета. Это и крутые молодые музыканты, как Андрей Бачканов. И вместе с ними, и вместе с ними мы искали смысл песни, расшифровывали и делали контент такой крутой, современный, с профессиональным подходом. Ну, Тором — это чисто фольклор, насколько я понимаю. Чисто фольклор, но в рамках Торома сейчас рождаются новые проекты. Я хочу сказать, сколько, 4 года назад
у меня еще одна задумка реализовалась и сейчас работает. Не в той, не так сильно, может, как хотелось, но работает. Это Фонд развития рязанского языка и культуры. Вот мы молодые люди, кто-то работает в газете, кто-то на телевидении. Ну, Ты сам где работаешь? я сам, вот что изменилось, работа. Вот. Я сам работаю директором школы. Вот, с 2013 года, в 2013 году я защитил кандидатскую диссертацию по филологии, по рязанскому языку. Потом 7 лет работал заучем в школе. Это в Саранске? в Саранске? В Саранске, да. То есть в центральной школе, в центре Саранска я работал заучем, а сейчас в другой школе, номер 13, я работаю директором уже 2 года общеобразовательной школы и веду рязанский язык. Вот, так, вот, и у меня родилась идея, единомышленники поддержали, и мы просто скидываемся деньгами и реализуем проекты. Ну, что... Краундфандинг, да? Что наш называется? собственный. Закрытая тусовка, закрытый краудфандинг. И мы делаем... Вот мультфильм перевели «Киксай». Вот датский мультфильм, я знаю, что удмурты тоже переводили. Да, тоже перевели в лагере Шундыкар. Да. Вот, и очень с радостью я увидел, что вы тоже перевели, то есть прямо это... Это Яир Сапир, получается, да, композитор датский? Датский композитор, он лингвист, и у нас это как все совпало, мы подружились с ним. Мы перевели мультфильм, а до этого мы перепели его песню на рязанском языке. Я с Андреем Бачкановым это мы сделали, и тоже с помощью фонда мы записали тоже клип на это. То есть я правильно понимаю, что фонд, это ну, чтобы было понятно, фонд это именно какая-то денежная база, да, получается, то есть именно бюджет какой-то, который собирается своими силами, и из этого фонда уже, то есть на такой проект идут деньги, на другой проект, то есть именно связанный с языком, получается. Да, например, где-то нас примерно там 25 человек с разных регионов России даже. Вот. Например, у многих людей... Это бизнесмены какие-то или это просто... Нет, далеко не бизнесмены. Кто-то врач, кто-то писатель, кто-то обычная рабочая профессия. Многие люди, например, занимаются и работают в разных сферах, и у них нет времени, нет возможности как-то поучаствовать там, в творчестве, еще в чем-то, но у них есть желание помочь. И поэтому мы собираем определенный фонд, и потом решаем, например, идея такая. Мы на протяжении 2 лет, у нас была интернет-олимпиада по рязанскому языку, и мы из этого фонда выделяли деньги, там, 20 тысяч на поощрение учителей, детей, призами, денежными призами. То есть и сувенирами, то есть мы также делали. Ну, это очень круто выглядит вообще на самом деле. А как вообще, то есть бюджетные, ну, как сказать, организации, ну, государство, правительство, то есть как смотрят? То есть у вас же это независимый, как бы получается, фонд? Здесь идет, вот это наша частная инициатива, здесь идет совместная работа. Например, вот эти интернет-олимпиады вот проводилась потом как бы финальная часть в университете в Саранске. Вот. И мы просто помогаем. То есть это у нас идет не как мы отдельно, вы отдельно. Есть возможность, мы вместе сотрудничаем, вливаемся в это что-то. И для учителей, детей, как бы это, ну, я думаю, приятно это для них. Мне кажется, самым, наверное, таким крупным событием был выход фильма «Азор», потому что я сам знаю, как я уже тебе говорил сегодня, то есть я в своей диссертации, незащищенной такой диссертации, тоже писал об этом фильме, то есть прямо новость была, ну, такая большая про этот фильм, то есть я, насколько знаю, ты инициатор, организатор и так далее. Можешь рассказать? Да, и вот я расскажу, я рассказал, в принципе, о своей педагогической деятельности. У меня во многих сферах вот как-то параллельно идет. Иногда устаю, говорю, все, сил не хватает. Это, в принципе, дохода не приносит. Это, ну, просто я это люблю делать. Торома, школа, потом вот КОР, фонд развития. И параллельно это фильмы мы снимали, я сейчас расскажу. То есть фильмы это прям отдельно? Это отдельная категория, но краудфандинг был народный тоже. Это первый был опыт. В 2015 году, раньше даже где-то в 2012-2013 есть такой у нас музыкант Баки Чудей, может быть, знаешь? Слышал, да, Виктор Чичайкин. Вот он живет в районе Дубенском, в Поводиме, то есть деревне национальной. У него дома студия профессиональная, и он уже на протяжении
20 с лишним лет, пишет песни, у него там больше 200 композиций на эрзянском языке. Мы с ним думали, надо снимать фильм, но всегда у всех там нужно это, и как-то вот думали, а потом у него работа, у меня своя работа, и в 2015 году все-таки мы вернулись к этой идее, он мне звонит, давай что-то делать, давай. Думали, какую тему затрагивать. И основная цель — полнометражный художественный фильм, художественный, первый на эрзянском языке. До этого не было такого? Не было такого. Но энтузиазм был немножко сумасшедший и рискованный. Я скажу, почему. Потому что это был полный энтузиазм, отсутствие опыта. Но у него музыкальный опыт есть, то есть записи, он понимает, как это делать, и запись клипов, ну, как музыканта. То есть у вас не было какого-то там кинопродюсера, режиссера, который бы имел опыт? Нет, это мы делали все сами методом проб и ошибок и методом усилий. Духовных, душевных, физических, интеллектуальных. А вот мы с ним задумали, потом начали раздумать, какая бы тема была интересна для людей, что бы затронуло. И взяли период 13 век, сложная историческая тема. У меня сразу просто, точно ли это интересно для людей? То есть историческая тема, да? Интересно, зацепила. Просто для меня там, вот если бы я снимал удмуртский фильм, ну, наверное, какая-то комедия там, ну, если для людей именно конкретно там, ну, что-то такое простое, а тут история сразу. Просто как бы мало исторических данных вот на поверхности нет, и люди, Пургас, вот такие взаимоотношения были, вот это их цепляло. Вот, и мы назвали Азор, Азор — это хозяин, взяли прототип вот человека, который физически, может быть, не силен, но сильный духом, а это значит намного больше, чем физическая сила. Ну, это такой герой, да, получается? Герой. Человек, Азор, попадает, ну, идет по лесу, нарывается на небольшой отряд монгольский и попадает в плен, и там он видит своего земляка с соседней деревни и обвиняет его в предательстве. Потом ему предлагают присоединиться, что большая сила идет. Вот. Он бежит из плена, его ранят. Ну, по всем канонам в лице его находит колдунья, целительница, выводит его с того света, и он идет искать своих соплеменников, чтобы защищать землю свою родную. В итоге у фильма положительный конец, то есть, или отрицательный? Ну, мы люди очень хитрые, у фильма открытая концовка. Понятно. Он жив, но он идет... Он узнает, что я его момент пропустил, что деревня сожжена, родные убиты. Он приходит, там пепелище, вот, его ранят, он почти умирает, и потом хочет сделать для своей земли, что родных отняли, землю не отнимете. И хочет вклад свой внести определенный. И он готов пожертвовать своей жизнью. Он говорит, что у меня ничего не осталось, кроме моей земли. И ему тот предатель, который оказался потом не предатель, а оказался человек, который был внедрен к монголам. Ну, вот такой сюжет интересный придумали. Вот, и доставлял информацию о передвижениях монгольских войск. Вот, и он ему дает информацию, что твои родные не убиты, а скрылись в твердях лесных, и поэтому не спеши умирать, ты еще нужен. И он воодушевленный, еще с большим рвением идет спасать. И он бежит, концовка, вот прям там войско монгольское с помощью компьютерных таких технологий мы делали. Вот, и он бежит, улыбается, и фильм заканчивается. И все спрашивают, а что? Я говорю, Азор 2, наверное, ждите. Да, вот только хотел спросить, с языка снял прямо, что значит будет какое-то продолжение. Но возможно будет, то есть в любом случае вы оставили, да, то есть место для того, чтобы продолжить. А, насколько знаю, это было прямо у вас уникальность именно этого проекта еще была в том, что прямо прокатное удостоверение, да, вы получили, то есть оно транслировалось именно в кинотеатрах. Да, я расскажу. Такого тоже, наверное, не было? Не было, я даже среди финно-угорских фильмов не знаю. Ну, «Небесные жены луговых Марий», ну, там понятно, что там всероссийский бюджет и так далее, да. Здесь, получается, вот у нас были определенные трудности с тем, что у нас был профессиональный оператор, который, никто не думал, что мы вот можем вывести этот фильм, поднять, вытянуть.
Вот, он снимал свадьбы, как бы времени не было, и мы остались вдвоем практически. Вот у нас был один профессиональный актер, Павел Михайлов, с нацтеатра, остальные обычные носители. Ничего себе. Вот. И мы это вытягивали, все. То есть я этот фильм с точки зрения, наверное, общественное явление, то есть мы потянули в этом фильме, я подсчитал, где-то 80 человек поучаствовали, человек 40 в съемках поучаствовали, в поддержке фильма поучаствовал человек, наверное, 100. То есть даже маленькие суммы какие-то звонили, спрашивали, это было очень ценно. И я изначально ставил высокую планку. Я понимал, что фильм мы не сможем сделать из-за отсутствия опыта он такой, чтобы он был на Каннском фестивале, допустим, хотя мечта есть такая. Вот. Мы его вытянули. Понимания не было со стороны общества, если я вот честно скажу, что в Мордовии как бы не понимали и не верили как бы в Это этот до выхода? До выхода в этот проект, хотя я показывал все. Большие люди не верили, что это можно вытянуть и сделать двум людям, когда в республике там есть и режиссеры, и все. Вот. Мы его сняли. В 2017 году я показал этот фильм Денису Осокину. Знаете такого? Да, да. Вот, мы с ним познакомились. Вот как раз «Небесные жены», Да, Мария Овсянки. Да, он писатель русский. И вот, да, приезжал сюда к нам. Я ему показывал, конечно, он пересмотрел еще раз. Мне было приятно, что он нашел в этом фильме, он как бы профессионал в этом плане, но все-таки нашел положительные стороны как фильма. Он сказал, что этот фильм для него это какая-то дверь, которую открыли. Раньше она была закрыта, а она вот теперь открылась. Вот этап. Мы сначала объявили, то есть как у нас происходило. Мы сначала написали сценарий. Потом объявили обществу, нет, сделали первые съемки, сделали тизер первый минут, на 5, на 4 минуты сделали тизер. И с этим тизером вышли в обществе. Мы снимаем фильм, кто хочет поддержать, помогайте. Счет. Клевая тема, да. Я даже помню, как это бегал даже, со мной была всегда флешка, и в каких-то мероприятиях я видел чиновника или большого человека, я отдавал специально. Вот. Но поддержка пришла от обычных людей, мы собрали где-то 120 тысяч за эти 3 года. Это мало, конечно, но по минимуму что-то мы делали. Все относительно, да, в Казань ездили, костюмы там привозили. Вот. Съемки длились 3 года. Осень, зима, весна, лето. Мы снимали вот это все. Потом, когда фильм... Сразу просто интересно, как вы именно вот показывали средневековье? То есть это же очень сложно, то есть современность легко там показать, а тут же надо восстанавливать именно... Ну, тут нужно убирать асфальт, там, я не знаю, деревянные постройки. Там, ну, тут нужно понимать, что идея, она очень большая, ресурсов было мало. Мы выходили из ситуации, например, по лесу. Лес он сейчас такой же. Внутри река она точно такая же, как бы. Ну, были проблемы, что где-то электролинии, там еще что-то, звук какой-то машин. Есть у нас музей Этнокудо в Мордовии, там мы снимали, а там все вот похоже, аутентично выглядит. Да, у нас Лудервай, да. А у нас вот музей имени Ромашкина, создателя Торома, вот там. И когда мы это все сняли, в 2017 году сделали закрытый показ, пригласили только тех, кто участвовал в этом фильме финансово, морально, там кто-то помогал. В Саранске сделали закрытый показ. И потом в течение года еще мы все это редактировали, что-то добавляли, что-то убирали. Скажу, что мучения были, потому что сейчас выглядит, что хороший проект. Просто я людям хочу сказать, что любое дело, если оно выглядит красиво, оно всегда стоит больших трудов. Вот. Иногда хотелось бросить, иногда хотелось уже выложить то, что есть, но потом... Вот, думали, что... Шли к совершенству, да? Как-то звук, наверное, там по-любому, со звуком проблемы. Звук мы практически весь прописали профессионально в студии, потому что Виктор, он профессиональный музыкант. Просто редактировать и так далее, это же все тоже, конечно, большой труд. Это он все делал дома, в программе у себя. И он для этого фильма написал музыку 56 минут.
то есть отдельно для фильма. То есть фильм сопровождается авторской музыкой полностью, там эффекты вот такие киношные. Вот. Мы сделали закрытый показ, потом я начал проработку того, что я думаю, да, мы сняли фильм, выложили в интернете, молодцы, люди посмотрели, но мне так не хотелось, мне хотелось его продвигать. И параллельно шла работа, мы договорились уже и с Финляндией, я потом ездил в 6 городах Финляндии, это показывал, 2 города в Эстонии, то есть мы переводили фильм с эрзянского, то есть мы сделали русский вариант, одноголосый перевод. Ну, я пожалел, конечно, надо было с субтитрами. Финский вариант мы сделали субтитры, эстонский вариант субтитры, это тоже взаимодействие с ними. Вот. Потом в 2018 году мы сделали презентацию этого фильма в Саранске. Презентовали его, огромный театр, полный, забитый людьми, интеллигенцией, молодежью. Через 2 недели я поехал в Финляндию, показал этот фильм. Забыл очень важный момент. Летом, перед тем, как его показывать, я ездил в Минкультуры России. Ну, наверное, не нашел, может быть, плохо я взаимодействовал, не нашли мы общие точки соприкосновения. Я поехал в Минкультуры России, в Госфильмофонд, там фильм прошел, я помню, поехал в Москву на поезде, в Госфильмофонд, они там посмотрели все это, там же они должны сделать экспертную оценку по звуку, ну, по всем параметрам. Вот. Чтобы внести его в фонд? Да, чтобы что в фонде, это вот в фонде в российском хранится. Вот. Они посмотрели, я еще спросил, я говорю, как скоро, то есть Госфильмофонд должен утвердить, печать ставить на твои пачки документов, я сам тоже это делал, не было больше другого ресурса. Потом с этими документами, с утвержденными, ты идешь в Минкультуры России, в отдел кинематографии. Вот я пришел, через 3 дня мне позвонили с утра, сказали, что положительное решение Госфильмофонда. Я был счастлив, пошел в Минкультуры, вот, там тоже оценка. И я То есть сейчас он в Госфильмофонде России? Да, мы все сделали по канонам, как кино должно быть. Мы получили прокатное удостоверение за подписью за министра культуры. Значит, точно вошел в историю фильм, то есть во всех фондах, во всех архивах. И я увидел, что Минкультуры России написали в своих социальных сетях, что вышел первый фильм на рязанском языке «Азор», что они выдали, это очень круто. Что они выдали прокатное удостоверение этому фильму. Вот. Мы вот получили прокатное удостоверение, параллельно занимались раскруткой там на регионы России, в Финляндию, в Эстонию. И потом осенью показали в Саранске презентацию, в Финляндии, Эстонии, потом мы ездили в Кудымкар, летали в Кудымкаре показывали. И потом следующий этап у нас есть прокатное удостоверение. Мне хотелось, чтобы вот, например, мне не совсем нравится, когда удмуртская, эрзянская, там, акшанская или марийская делается вот это этнокультура, это вот отдельно, остальной процесс отдельно. Я всегда вижу эти процессы, они в общем должны, в общем потоке идти. И я договорился с сетью кинотеатров, и в самом крутом кинотеатре Саранска, я помню, вместе с Робин Гудом в один день с голливудским фильмом вышел «Азор». И на первый показ пришло больше на «Азор», чем на «Робин Гуд». Мне директор говорит, управляющая, что на ваш фильм пришло больше. Круто. Вот, и сказали, пока поставим на неделю, а там посмотрим. Один день. Но он шел на русском языке в кинотеатре или на эрзянском? У нас был один показ в день. Один показ, один день эрзянский, второй день русский. То есть аудитория целевая была расширена. Обычные жители русскоязычные Мордовии и Саранска, то есть они нормально это потребляли на русском языке, получается. Я не скажу, что был ажиотаж сильный, но человек по 30, по 20, 40 в день шли смотреть. Ну, главное же сам вообще процесс, то, что на большом экране, на киноэкране. Да, и что мне импонирует, нравится, что это не было там где-то субсидия, чтобы покажите фильм там отдельно как-то. Это было все в процессе мирового проката, можно сказать, пусть на региональном уровне, но у нас это было там, в кинотеатр заходишь, там постеры, баннеры, там покупаешь билет через сайт. Я на сайте видел в режиме онлайн, у них там, когда билет покупаешь, сколько человек там
сели, сколько купили билеты. У меня было отдельное предложение как автор фильма с Виктором оформили авторские права на него, ну, чтобы в Минкультуры прокатку получить. Я видел ежедневный отчет, сколько человек зашло на этот сеанс, сколько на этот, и все это было видно. Ну, в общем, все серьезно, да, круто. Я не знаю, как мы с тобой вообще давно не виделись, но я тебя в любом случае поздравляю, то, что этот фильм вышел, что ты это все воспроизвел и как сценарист, и как режиссер, и как продюсер. Режиссер был Виктор, режиссер, композитор, я как больше продюсер. Ну, сценарист я читал, что да, ты и сценарист, тоже, да. Вот. Но я скажу, что это был очень хороший опыт. Сейчас, вот, например, оглядываясь назад, некоторые вещи мне не нравятся с точки зрения кино. Ну, это всегда так да, бывает. Мне не нравится, я бы много изменил, там, где-то подсократил, где-то добавил там кадры, еще что-то, вот. Но это огромный опыт, я познакомился с людьми, я приобрел опыт взаимодействия даже с Минкультурой, личный опыт. Вот у нас неделя прошла, кинотеатр продлили еще на неделю, потому что был спрос на этот фильм. 2 недели в прокате, это уже много считается, фильма. Потом мы ездили у нас на каникулах новогодних, мы ездили по районам Мордовии и показывали этот фильм. Потом через год в Пензу нас пригласили, то есть встречались с жителями там райцентра или села какого-нибудь, они забивались в клубы и спрашивали. Было очень приятно, что некоторые выражали поддержку. Вот такой момент расскажу, просто для меня, не с точки зрения финансов, был сильный. Подходит мужчина, после того, ну, я всегда встречался с зрителями, рассказывал, как это происходило, для чего все это делается. И он подошел, он берет, вытаскивает все деньги, которые у него есть в кармане, и говорит: возьми. Мне так неудобно стало, ну, там диски были, какие-то плакаты. Я говорю, это много, там где-то там больше 10 тысяч было. Я говорю, не нужно. Я говорю, возьми, пожалуйста, я это хочу сделать, чтобы вы продвигались просто. Можете потратить на все, что хотите, но чтобы у вас... Это моя лепта какая-то определенная. Это просто житель, да? Просто обычный житель посмотрел и вытащил все, что у него есть. Это для меня очень... Просто сейчас, если про удмуртскую культуру говорить, у нас появился необычный житель, скажем так, бизнесмен из Америки, то есть он сам из Удмуртии, сейчас в Америке, то есть он прямо вот сейчас как меценат вообще поддерживает там вообще почти все удмуртские проекты, клипы и так далее. То есть вот я сразу просто про него вспомнил, то есть... Вот реально у нас тоже появился такой человек, который вот просто нате, вот все, вот делайте. Видите, да, я вас поддерживаю, все там, главное, чтобы там вы делали и Даур ТВ, и фильмы, и клипы. Поэтому, когда я вот сам был молодой, переводил «Контакт», еще много проектов, «Азор» делал, я как молодой человек не чувствовал такой поддержки. Я как бы, она нужна была бы, но я все равно, у нас цель была фильм. Мы его сделали и сделали бы на любых ресурсах. Но вот я, проанализировав эту ситуацию, понял, что что-то нужно такое, вот когда я был молодой, вот таких люди активные, им нужна хотя бы минимальная поддержка, да, или там, мотивация какая-то, или, допустим, олимпиады делаются, или фильм, мультик снять. На это нужны, пусть даже маленькие ресурсы. Это, с одной стороны, реализуешь проект, а с другой стороны, определенная поддержка даже человека. Например, ты привлекаешь музыканта на озвучку, ты привлекаешь человека-оператора, он занимается этой тематикой, получает пусть небольшие деньги, но он востребован, и он работает на это. И вот хочется... Вот хотелось, что вот этот у нас фонд развития эрзянского языка и культуры, КОР, именно была такой площадкой, пока по минимуму, но мы вот реализуем на эти деньги. Давай вот сейчас мы поговорили, да, про проекты, про фонд, про фильмы, то есть и так далее, и так далее. Завершить, наверное, наш разговор мне хочется именно все-таки, то есть общей картиной, то есть вообще, то есть для нас интересно, вот как в Мордовии вообще ну, обстоят дела с языком, во-первых, то есть о проблемах каких-то, то есть мы сейчас с тобой говорили о достижениях, это круто, но именно, может, немножко даже о каких-то проблемах, то есть я сам слышал, например, наверное, это не секрет, да, что у вас, например, проводился чемпионат мира по футболу,
вот, 2018 года. И, насколько я знаю, очень много денег было потрачено, это как бы понятно, объективно, то есть на строительство и так далее. Просто и когда я ездил в Финляндию, там были молодые люди из Мордовии со мной, они говорили, что вот не знаю, насколько это правда. Может, я сейчас вообще абсолютно вещи говорю неправильные, но они говорили, что вот из-за этих как раз всех перипетий с чемпионатом мира, например, закрыли какую-то газету мордовскую. То ли журнал, то ли газету. Нет, не Может быть, закрыли. может быть, сейчас она уже выходит. То есть, ну, приостановили, по-моему, там выпуск. Вот. Я как бы не Как вообще дела с языками? То есть, Дела в с Мордовии? языками, Да. я скажу таким образом, эти вот все проекты, о которых говорили, да, это круто, но они родились из-за того, то, что, например, почему историческая тема, чтобы человек вернулся к истокам, понял. Потом мультфильмы пошли, мы еще 2 документалки с Тора мы сняли, вот, много видеопроектов. Проблемы одни и те же. К сожалению, многие считают, что языковая среда сохраняется только в деревнях. Я не сторонник этой позиции. Я считаю, что языковая среда она должна развиваться как в деревне, так и в городе. Вопрос с носителями языка, он очень острый. Люди очень много забывают. И я вам хочу сказать, что молодежь, например, удмуртская, марийская, она более активна. То есть у нас такого оформленного молодежного движения вообще не существует. Ну, вот знаешь, со стороны у нас всегда это связывается с тем, ну, это уже как отговорка, наверное, какая-то. Мы сами, на самом деле, не совсем в курсе, но мы говорим, ну, наверное, у них там эрдзя, мокша, то есть разные языки, большая разбросанность, хотя вы же самый многочисленный народ финно-угорский, но вы там не только в Мордовии, но и в других, например, регионах. То есть это на самом деле так? То есть вот эти факторы влияют на нет, это? не Или эти нет? факторы. Не эти факторы? Нет. Ну, дисперсность, понятно, что мы росли на... Но я думаю, здесь вопрос коммуникации, активности людей. Почему-то, ну, это проблема, да, что мы разбросаны. Но, с другой стороны, я знаю много марийцев, удмуртов, которые живут там и в Кировской области, в Санкт-Петербурге, и организовывают какие-то движения настоящие. Ну, да, у нас диаспоры иногда у нас ярче даже, чем как бы... Ну, да, у нас тоже, но... Диаспоры у нас немножко, на мой взгляд, закостенелые по сравнению с удмуртским. У нас нет оформленного такого молодежного движения, вот как в Удмуртии, вот у вас Даур ТВ, вот. Ну, у вас молодежное движение. То есть, ну вот у нас Шунды есть, например, молодежная организация, у вас нет такой? У нас такой нет организации. Интересно. Ну, это интересный, кстати, факт, я даже не задумывался, то есть не знал. Получается, у нас молодежь есть, работаем, например, кто-то поет, кто-то фильмы снимает. Да, ну вот я на Андрея Бочканова смотрю, он прямо для меня такой вот как бы человек, который кто-то что-то он, делает, кстати, в нашем фонде непосредственно участник, скидывает каждый месяц. Андрей, тоже. привет. Он, кстати, сейчас, я в командировке, в школе моей выступает, записал видео, сказал, приехал к тебе в гости, а тебя нет. Я надеюсь, Андрей когда-нибудь в нашей студии тоже окажется, будем надеяться. Да. Вот. Ну, вот так, не знаю, просто не хочется как-то очень, ну, негативно говорить, но иногда кажется, что вот, ну, Андрей появился, то есть я вот его увидел, он что-то там молодежное делает. Есть Торома, есть Морденс, тоже крутой коллектив. Ойме. У вас Ойме, да, это прям вообще, то есть там они с иностранными музыкантами выступают, к нам сюда приезжали. Но почему-то, просто, может, я не осведомлен как-то, но вот больше я ничего не вижу. То есть почему-то, вот, да, вот есть Андрей, там Ойме, Торома, Морденс, фильмы, вот, а дальше почему-то вот я не встречаю каких-то таких культурных продуктов. У нас еще очень крутые девчонки есть, это сообщество ВАЛ, это молодые писатели, поэты, журналисты. Они не громкие, они ярко не заявляют о себе, но они очень много делают вечера, ездят, например, в район какой-нибудь. В принципе, Коры в этом помогает, допустим, даже такие моменты там с транспортом мы пару раз делали, что выделяли там 3-4 тысячи. Это тоже как бы мелочь, но это нужно делать. Мода, я вспомнил, у вас еще мода тоже, в принципе, ну, очень развита, национальная. Имею в виду модельеры. Да, то есть, это дизайнеры. на базе университета очень это развито. Но вот
к сожалению, вот оформленного молодежного движения у нас до сих пор нет. Мгм. Получается, И это влияет, как бы, получается, тоже на ситуацию. ну, Мгм. на ситуацию влияет, но тенденции одни и те же, отток населения, например, с нашего региона очень большой молодежи, в Москву многие уезжают. Ну, понятно, да, у вас и God Bless Мордовия есть такой паблик. Я Был прям... уже, был, да, да. я прям фанат, мне настолько это нравилось, да. Вот, если кто не знает, зайдите, посмотрите, даже если он сейчас не действует, да, но там крутые очень мемы, картинки, вот. И там вот я видел, что, да, у вас, типа, там шутки, что МГУ имени Огарева, да, у вас Мордовский государственный университет, там, и МГУ Московский. То есть вы очень близко к Москве по отношению... 600 километров. Да, относительно, например, нас, вот. До вас И- 800. Да, то есть вот, и у вас миграция, да, большая Да. есть в Москву, и учиться, получается, едут и В работать. основном работать. Ну, учиться тоже, да. И из моих одноклассников кто-то в Саранске, Мгм. большей частью в Москву уезжает. И они очень успешные там. Я еще вот, кроме тех проблем, которые существуют, вот структурные проблемы, это понятно, говорят, что никто нам не запрещает говорить, это понятно. Но мы люди Мгм. современные. Нужно, чтобы язык функционировал в театре, он функционирует, в театре тоже есть постановки. Нужно, Мгм. чтобы язык функционировал в молодежном движении, нужно, чтобы выходило кино, мультфильмы постоянно, чтобы был контент людей, Мгм. потому что людям сейчас интересно Недавно вот YouTube-контент. Андрей Чемышев, я надеюсь, он сегодня к нам тоже придет, писал Да. 1000 мультфильмов на марийском языке. Да? Да, план Да, перспективный. да, план. Это Вот. для всех, наверное, да. И язык должен быть в школе, в университете, то есть должна быть структурная работа. Мгм. Вот. Ну, вот такой банальный вопрос, просто вот, чтобы не углубляться. Родители, вот у нас есть такая проблема, родители не обучают, не видят необходимости детей там в городе, не знаю, в селе, то есть разговаривать на родном языке. Мгм. То есть, и даже если они в школе, например, изучают, это просто как факультатив, там, ну, не знаю, иностранный язык ты выучил, и в итоге ты даже разговаривать на нем, в принципе, не умеешь. Ну, для них это Вот. как балласт они воспринимают Да, определенный. то есть дети рождаются, но они воспитываются абсолютно на русском языке, то есть теми же удмуртами, например, то есть я сам пример живой как бы этого, то есть я уже потом выучил язык, Мгм. вот, ни в коем случае не обвиняю там никого, ни своих родителей и так далее, но просто хочется вот спросить у вас, например, есть такая проблема или нет? Проблема есть, и она еще, Бывает больше, такое, что- еще да. больше, чем Мгм. у вас. Допустим, даже с тем же Азором. Вот я для чего делал? Я сам отец 2 Мгм. детей. Вот. Я снимал фильм, я знаю, что моим детям интересно смотреть фильмы, Мгм. мультфильмы. Ну, ты всякие. живешь в городе, уже Я в автоматически проблемы, Да, значит, проблемы с языком. автоматически. Я сейчас с ней сталкиваюсь. У меня ребенок живет в русскоязычной среде. И Мгм. когда я его учу языку, он мне прямо говорит, а зачем им? Я его учил, потом он пошел в садик. Он столкнулся с тем, что кроме него никто на этом языке не Мгм. разговаривает. И он вполне нормальный вопрос. Это, я Мгм. не буду, Мгм. мне зачем? Вот. А когда есть кино, и ты так нечаянно расключаешь мультфильм Киксай на эрзянском языке или еще что-то, Мгм. или передачу какую-то модную, которая нравится вот детям, вот, я считаю, что нужно делать крутой современный продукт на языке. Это Мгм. очень сильно влияет на имидж языка. Детям нравится то, что модно, круто. И это с одной стороны, а взрослым нравится то с позиции своих лет, что делано качественно, научно, может что-то. Можно делать крутую, веселую вещь, но любой лингвист скажет, ага, ты перевел мультфильм, это слово не так, конструкция не так. Мгм. То есть в этом плане оттачиваешь все. И еще одна из проблем, не основная, но тоже значительная, я считаю, например, нас самих, то есть, может, в каком-то менталитете. У нас и Эрзи, и Мокша, они, особенно Эрзи, в большей степени индивидуалисты. То есть Мгм. мы любим работать индивидуально. Мгм. Нет у нас вот такого командной работы пока не получается. Например, я снимаю фильмы отдельно, это мое, кто-то это делает. А вот чтобы оформить это... Мгм. Почему-то вот у нас люди такие, именно они любят работать индивидуально, как затворники. Почему-то вот Мгм. так. У меня сейчас глупый вопрос возник, потому Да. что мы сейчас с тобой на интернет-телевидении Даур ТВ. Мгм. У вас телевидение на каком языке? То есть на Эрзе или на Мокше? Или на том и на другом? Угадай.
На Эрзе? На Эрзе и на Мокше. И на Эрзе, и на Мокше? Да. Понял. Мгм. У нас, То есть сразу, например, две программы выходят? да, по очереди. Новости, например, на Эрзянском? Например, у нас есть 3 канала, где выходят передачи. Это ГТРК России, У нас тоже есть. федеральный, Мгм. да. Там чередуются, например, программы на Эрзянском, программы на Мокшанском, новости на Эрзянском. То есть не одновременно, а, например, понедельник, я не помню уже расписание, там вторник, четверг, там, ну, меняются. А потом есть у нас 10-й канал местный, там тоже, например, там... Передачи есть на национальных языках? на 2 языках. И новый канал на несколько лет 5, наверное, МНТМ, Национальное телевидение Мордовии. То есть Там- это полностью национальный канал? Нет, это не полностью, там выходят передачи, по-моему, раз в неделю по 40 минут. Эрзяневал и Мокшиневал. На языке. То есть круглосуточного вещания, как у нас же у Круглосуточного вас вещания тоже? нет. Я уже вначале пошутил, я говорю, у меня белая зависть. А. Это вот идея, что функционировало круглосуточно, потому что люди сейчас ленивые, им нужно нажать на кнопку, посмотрел, да, что-то есть интересное. То есть это чтобы было в системе, структуре работало само по себе, и любой человек. Чтобы не там в 6 утра там Да, какая-то передача идет по ГТРК. И особенно люди, молодежь, чтобы они там открыли в YouTube там еще или контакт, посмотрели на трансляции, там что-то интересное. А радио? Радио Вагель, национальное Оно вещание. полностью круглосуточное? Нет. Просто в Мариэл все-таки, видимо, отличились, у них есть свое, то есть круглосуточное радио. У нас радио, я еду с утра с 7 до 8, с 7 до 7:30 на эрзянском языке передача, ну, программа, там новости, музыка, и 30 минут на Мокшанском. Была проблема раньше, что радио было на УКВ. Да, у нас ультракоротких волнах. Сейчас на 106 FM, то есть это очень круто. Что... Ну вот с газетами не договорили, да. То есть все-таки не прерывалось ничего, все нормально. С газетами сейчас? Был определенный шум, что хотят объединить, подсократить. Разговоры были какие-то. Я не знаю, это правда или нет, но факт в том, что общественность как-то встрепенулась, и эту проблематику они... То есть сейчас все нормально? То есть сейчас все осталось на своих позициях. Выходят журналы, газеты? Да, круто. Осталось на своих позициях. Вот, допустим, почему я говорю индивидуалисты, например, я вижу, что, например, фильм удмуртский, да, когда показывали вот первый удмуртский фильм «Узыбары», я, насколько знаю, клубы были забиты. Как раз таки в том году, когда ты приезжал. Да, приходили, все смотрели, да, наверное, ажиотаж. А представляешь, я ехал в свой район Атяжский, и приходило 25 человек. Райцентр, 6 тысяч населения, и я не мог никак понять, почему людям неинтересно. Кто-то говорит, информации не было, поздно, мало информации. Мы пускали по интернету, в газетах, везде информация была, но люди не шли. Кто-то говорил, это дорого, билет дорогой, кто-то еще какие-то... Я думаю, здесь причина в другом несколько, потому что у нас нет вот такого единого интеллекта, почему-то у нас... Да, ну, на самом деле, вот я тоже... Ты об этом говоришь, и я тоже вот все-таки представляю, для меня тоже, когда вот делаешь эти проекты Даур ТВ, любой национальный проект, вот да, думаешь, почему у нас тоже на самом деле есть такая проблема, что вот нет чего-то такого, кого-то, ну, скажем, назовем его так, рычага, который вот повлияет на человека, что он все, я удмурт, там все, я там пойду на праздник Гербер, я буду там вкладываться в проекты, там все, я вообще там все, за все горой. У нас тоже такого нет. То есть нет какого-то такого рычага. Музыка — это единственное, конечно, что вот именно это подпитывает и поддерживает. Но даже бурановские бабушки, вот я тебе тоже скажу, что это такой же аналогичный пример, что там в мире они известны, в России там все на ура, русскоязычное даже население, там Удмуртии тоже там все, это же бурановские бабушки, а у нас вот реально удмурты, они тоже такие равнодушные, типа, ну, что, удмуртские, но бурановские бабушки. Да, у них даже вот имя свое не могут использовать теперь. Ну это отдельный скандал там, да, вообще, то есть это целую передачу можно, да, про это посвятить, это уже чисто шоу-бизнес, как бы такие дела. Вот, то есть тоже нет такого рычажка, который бы все там переключился, вроде у татар все равно он как бы, например, есть. Как бы я татарин, там чак-чак, тюбетейка, то есть все. Ну, у вас танец тоже как-то двигает людей. У нас это есть, но это все равно не так работает, как бы вот. То есть есть над чем работать, надо вот искать вот этот рычажок, мне кажется. Ну, тут у нас еще культура немножко другая, например, песни, они все, вот даже если взять женщину, да, нашу национальную, она
более скрытая, статная, то есть такая стать, какая-то стать. Вот не любим мы, можно сказать, вот так эмоцию показывать, и даже вот вторами пою. Я вот посмотрел все песни, практически, не практически, а не нашел ни одной песни фольклорной, где слово «люблю», «любовь» или еще что-то. Нельзя было говорить, это сакральная вещь. Если там написано, что они живут там, топят печь, там мужской дрова, это уже любовь. То есть нельзя было, и в танце трогать нельзя было женщину, вот как-то сопровождать только. Это тоже, наверное, особенность какая-то. Ну, это, да, тоже похоже как бы с нами, потому что у нас скромность, тоже сдержанность все равно она. Ну, вообще финно-угорская, наверное, мне кажется, что-то такое. Возможно, Вот. да. Тоже глупый вопрос Надежды Кадышева. Она же эрзянка. Эрзянка. То есть вы считаете ее своей, как бы, эрзянкой? Я видел видео, где она пела на эрзянском языке в молодости. Да. Мы считаем, как она, как бы в общей национальной культуре, она поет русскоязычные песни. Она один раз исполнила вот песню. Я знаю, что она дала автограф на эрзянском языке, там где-то написала. Я не помню, как в 90-х годах пожелала удачи там журналу. Так что, на друзья, языке. кто не знал, это очень интересный факт. Да, она эрзянка, она носитель языка, знает она язык, но в судьбе песни даже эрзянской и ну понятно, Мордовии она не полностью участвует, в русское народное, то есть как бы ушла вот это все. И, наверное, последний вопрос, тоже почему-то мне интересно вот про таких медийных личностей. Жерар Депардье, у вас же тоже был вот с этой рубахой, фотка там с мордовской рубахой. Кстати, ее многие путают с удмуртской, там говорят, о, типа он там, тем более у нас тоже ему давали почетный удмурт, там вот. То есть тоже он... Паспорт. Как у вас? Паспорт мордовский? Ему паспорт мордовский вручили. Но... Это была просто какая-то такая акция, да, получается? Да, То есть он сейчас даже не гражданин России, по-моему? Я не знаю, но он был, он поездил, показался, и я считаю, он никакого влияния не оказал большого на Мордовию. Мне кажется, может, я не прав, может, с точки зрения, может, люди скажут, может, что-то он привлек, проекты, то есть его личность, возможно, я об этом не знаю. Я рассуждаю, как говорится, из своей колокольни. Я не вижу пользу от этого, то, что он приезжал. Олег Табаков приезжал, от этого есть, ну, когда был жив еще, он, кстати, на четверть тоже эрзя. Василий Шукшин, писатель, тоже спорит, кто-то говорит, мог что-то эрзя, это алтайские они. Вообще, получается, эрзя очень много подпитали там вот большую российскую культуру, получается. И сейчас вот я общаюсь с спецкор, если я правильно назвал, корреспондент федерального канала «Россия-1», Дмитрий Петров, вот. Он или с этой же, или с соседней деревни, с Кадышевой, и он приезжал в Мордовию к нам, мы с ним познакомились, он дал обещание, что выучит язык. Он немножко знает, вот, что выучит. Есть такой, вы, может, знаете, Владимир Минеев? ММА. Не могу сейчас. Вот это один из лучших бойцов ММА, он молодой. У него корни тоже с Мордовии, он вырос в Ульяновске, волжанин, крутой очень, он его всегда паспорт показывает. С Магомедом Исмаиловым у них, не помнишь? Такое было. Я, с дагестанцем у них до сих пор, там была у них ничья, там, то есть бой был. Они друг другу сказали, что порвут, то есть у них так прям по всем канонам. Вот посмотрите, вот Владимир Минеев, он тоже, вот с ним я иногда контактирую, у него есть это понимание, что он, ну, как говорится, и русский в России живет, но то, что у него корни, и он как-то даже пост на эрзянском выложил. Я, конечно, был удивлен, и иногда ему что-то пишу, скидываю, он отвечает всегда и по-эрзянски. Ну так, то чувствует сопричастность к этому, можно сказать так. Давай завершим наш... только начал. Да, только начал. Можно с тобой целый день, мне кажется, разговаривать. С нами был Александр Учеваткин,
Удачной тебе работы дальше на нашем Всероссийском финно-угорском форуме. Можно ли, Азор, посмотреть сейчас фильм в интернете? Или Пока нет. Пока нет. Пока нет. Ждем. По всем канонам. Друзья, мы сегодня столько много об этом говорили. Ждем, когда же он появится в интернете, чтобы все его Но могли зато посмотреть. в интернете есть 2 наших документальных фильма «Тором» имени Владимира Я Машкина. думаю, кто может к тебе на страницу зайти, Да. могут увидеть все эти Да. видео. Вот. В общем, друзья, все. На НЖ подкаст работаем. Тау еще.